Всем привет, пацаны, с вами Golden Youth. И сегодня я открываю желтое письмо на 7-й карте в режиме штурм. Первый ящик фиолка. Тут что в письменке? Так, ключик забираем. Смотрим тут. Так, ну фигня. Так, смотрим. Так, ну думаю, я тут СКС-ку заменил. Короче, всем пока, родные. Скоро объявлю, что да как будет.